Прежде всего, я хочу адресовать этот ролик идейным, если честно, недалеким. Вот у меня даже в комментариях там многие пишут: тебя мобилизуют, ты тоже пойдешь. Я, во-первых, задам вопрос: за что воевать? Некоторые пишут: за родину, это ж твоя родина. А где, блядь, моя родина? Сколько соток этой родины мои? Покупать несколько соток земли, за которые я 2 года уже долг отдал, непонятный какой-то. Дед у меня воевал, бабка воевала. Почему это частным рукам, конкретным, непосредственным людям, фамилии Ротенберг, Миллер, Греф, блядь, партия Единая Россия, все здесь принадлежит? Поэтому они улыбаются. Но их дети не пойдут воевать за эту родину. А я за какую-то родину должен, блядь, воевать. Что такое родина? Я понимаю, там военные в мирное время, блядь, нихуя не делают. Тусуются, как дармоеды, как чиновники, как полицаи. Там получали деньги. Хуяк, война началась. Ой, блядь, страшно. Так ты же жил на народные деньги. Иди, ты же за это и получал деньги столько лет, чтоб ты потом мог за это умереть. Блядь, или я тупой, блядь, или лыжи не едут. Вот те ребята, которые сейчас непосредственно там находятся. За что? Сколько вам принадлежит в этой родине, блядь? Покажите мне, где моя родина. Сколько соток, чтоб я поставил там забор и мог построить дом. Вот тогда да. А покупать у своей родины кредит или в ипотеку, блядь, я считаю, это полный абсурд. Это не моя родина. Я понимаю, когда всем россиянам, да, определенным хотя бы семьям, принадлежали бы там 10-15 соток своей земли, где они могли бы строиться, создавать семью и тому подобное. И вот каждый россиянин собирается и за свои сотки идет. И вот тогда, я понимаю, собирается вся Россия, каждый за свои там 10-15 соток. Вот тогда соберется целая, блядь, неимоверная армия. А когда тебе нихуя не принадлежит, когда у тебя, как у латыша, хуй да душа, за что, блядь? Где эти лыжи, которые нихуя не едут, блядь? Какая мобилизация? Вы о чем? В воскресенье 6 марта в 65 городах России прошли акции протестов против того, что Роскомнадзор и Минобороны РФ запрещают называть своим именем под угрозой уголовного преследования журналистов и закрытия СМИ. По данным ОВД-Инфо, более 4500 человек были задержаны. 26-летняя Александра Калужских попала в ОМВД Братеева и смогла записать свой разговор с одним из правоохранителей. Сейчас будет он что сильно решить. Давай, вспоминай. Ага. Да. Да. Нормально. Вот жарю птички, ты на себя посмотри, обезьян. Чуть позже еще одна задержанная, 22-летняя Марина Морозова, передала нашей редакции запись своего разговора с сотрудником ОВД Братеева. Слушай, что через это влазит? Ты будешь общаться? Или хотел бы сейчас строить? А я тебе сейчас в голове, вот я что думаю. Ауч. Да, ауч. Ауч. Да, как сейчас застрелю, и все. Почему меня пьете? Потому что я так захотел. Че ты смотришь своими глазами? Ну-ка села. Да, я зверь. А ты не женщина, ты просто уродина. Мне хочется взять пистолет, тебе просто башку расстрелять здесь. Понимаешь, ты мразь. Ну-ка ответила себе быстро вопрос. Пока я ботинок тебе не сел, как в голове. Тупит. Новая поговорила с задержанными на протестных акциях, преимущественно это девушки, и выяснила, что случаев давления на протестующих и случайно попавших в автозаки было немало в разных районах Москвы. Если кто-то брал 51-ю статью Конституции, которая позволяет не свидетельствовать против себя и своих близких, его начинали бить, давать пощечины, лить воду в лицо, пока тот не начинал захлебываться. На других оказывали психологическое давление и физическое воздействие, когда они не соглашались давать свои смартфоны, отказывались откатывать свои отпечатки пальцев, а также сфотографироваться. Ваш номер телефона. Я говорю. 51-я статья Конституции. Он встал, подошел и начал мне за шиворот лить воду. Он сказал, что она с мылом. В это время другой мужчина в кабинете говорил, что мы твари. Нам всем так и надо. Сейчас они всех тут будут девственности лишать. Мразь, тварь, шлюха. Угрозы изнасилования были, они прям не стеснялись. Говорит одна из задержанных. Я здесь владыка судеб, понимаешь? Нет, вы здесь не Я владыка, я тебе говорю, не, я сейчас тебя подниму. Понимаешь, я применю к тебе силу.
Ты хочешь этого? Нет, я этого не хочу. Тогда встань. Нет, ну есть закон. Нету законов здесь. Закон только вот здесь мой закон. Россия не является патриархальной страной как таковой. Россия является бедной страной с высоким уровнем насилия, происходящим от бедности. И это бьет по всем, и по мужчинам, и по женщинам. Вообще, так сказать, патриархат пресловутый и проклинаемый, по крайней мере, в его видимых формах, это не тот строй общественный, при котором мужчины угнетают женщин, а сами процветают. Это строй с высоким уровнем насилия, при котором мужчины рано умирают, чаще успешно совершают самоубийство и много пьют. При этом они имеют возможность действительно практиковать насилие по отношению к женщинам, а женщины по отношению к детям. И это все положение вещей, от которого никому не хорошо.